Приехала веса на обслуживание техническое. А тут внутренний пыльник 6 немного начал выдавливать сам пыльник в трипозе. Туда-сюда колыхается. Немного, то ли его не посадили до конца, то ли что. Короче, масло разбросал. Вот такой вот нюанс получился. Остальные пыльники в идеале. Весь болтается в посадочном месте. Придется подавать заявку на завод, чтобы поменять его по гарантии. Машина, повторюсь, новая, пробег всего 3000.